друзья, и вы находитесь на канале Азик ТВ. Сегодня я вам покажу новый способ заработка в Телеграме. Этот способ очень легкий, проверенный, он 100% платит вам деньги. Минимальная ставка вывода отсюда можно вывести 8 рублей. А за реферал вам платят здесь 1,5 рублей. Это 1 рубль и 50 копеек. Это очень удобно. Что нужно, чтобы здесь зарабатывать? Я оставлю ссылку на этого бота в описании. Смотрите, мы заходим в бота, нажмем на перезапустить. После этого он просит нас подписаться на 4 их канала. Мы подписываемся на все эти каналы. Обязательно подписываемся для того, чтобы мы могли здесь зарабатывать. Вот подписались. И обратно. И вот на второй. Вот и обратно. И вот на второй. И на третий. И на четвертый тоже. Все. Мы сделали. Проверить подписку. Все. Мы теперь в сайте. Что здесь нужно делать, чтобы зарабатывать? Здесь очень круто платят за рефералов. За реферал вам платят 1,5 рублей. Вы должны копировать вот эту ссылку и раздавать им своим друзьям в группах и так далее. Этот бот 100% платит. Я уже где-то 5 минут в этом боте. И вот я сейчас зайду в тот аккаунт. Смотрите, сколько я уже заработал. И вот. Я здесь где-то, скажем, за 5 минут заработал... Сейчас посмотрим. Вот банк. Вот я заработал 3 рубля. Это при том, что я пригласил всего лишь 2 человек. А, вот еще одно главное. Что вы должны знать. Смотрите, друзья. Здесь очень важно, чтобы ссылки, которые вы раздаете своим друзьям, ваши друзья обязательно должны подписываться на 4 канала, как я сделал видео. Если они не будут подписываться на эти 4 канала, которые просит этот бот, то он вам просто-напросто не даст ваши деньги. Здесь нужно, чтобы ваши рефералы заходили, подписывались на каналы, и вам автоматически дадут 1,5 рублей. Вот так я, смотрите. У меня 2 реферала, которые подписались на мои 4 канала, которые просил бот. И 2 реферала, которые не подписались. И из-за этих 2 рефералов мне не дали мои деньги. И вот такое видео у нас получилось. Если информация была полезная, пожалуйста, ставь лайк, подписывайся на канал. Не забывай нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. И еще, друзья, кому нужна идентификация Kiwi кошелька, Payer кошелька, и вот я оставлю сейчас на экране номера моего WhatsApp. Пишите мне здесь, мы договоримся с вами. За низкую цену я сделаю и даже научу вас, как это делается. Всем удачи, всем пока-пока.